И всем лимон, с вами, как обычно, Димон Экшон. И сегодня мы будем открывать сундуки. Вот, смотрите, я тут уже 2 открыл. И мы, вот, первый открываем, нам ничего не выпадает. Второй, давайте маленький. И третий, вот, большой, нам, как всегда, ничего не выпадает. Открываем, вот. Мне, кстати, выпала Биби на днях. Где она? Блин, где же она? А, вот она, вот она. Покручу я ее. Вот, у меня скоро будет на Джесси пассивка. И вот Бравл Пасс у меня. Вот миссии, я их выполнил. Кстати, у меня будет клип. Крутим. Я вам сейчас покажу, что добавили нового бравлера, но мы приступаем к клипу.